Доброго дня, прошу Доброго дня. сідати. Давайте знайомитися. Як вас звати? Меня зовут Сергей. Сергію. Молодий, міцний. Так зайшли до клініки, як просто влетіли. Що вас турбує? У меня такая проблема, очень влияет на взаимоотношения с женой. У меня сильный храп. Угу. Дело в том, что я сам иногда просыпаюсь от своего храпа. Раньше это было временами, там, когда сплю на спине, а сейчас в любом положении тела. И практически каждый день. Яким чином це заважає в спілкуванні з дружиною? Она просыпается иногда раздраженная, уставшая, не высыпается. А з чим ви це пов'язуєте? Может быть, немножко вес набрал. Может На быть, скільки? из-за курения. На килограмм 7. Яка вага у вас зараз 91 килограмм. при рості? 181. Тобто 9 зайвих кілограм. Куріння, ви сказали. Мгм. Ви палите багато? Где-то пачку в день точно. Ну, це багато. Це досить багато. Пробували покинути? В последнее время нет. Если бы я знал, допустим, что я брошу курить и перестану храпеть, это одно. Це можна довести експериментальним шляхом. Спробувати і подивитися на результат. Возможно, да. А дружина сьогодні з вами чи вдома? Со мной. Чудово. А давайте поспілкуємося ще й з нею. Мені цікаво, наскільки ваша проблема заважає їй. Да, давайте. Покличте, будь ласка, дружину. Доброго дня, прошу сідати. Добрий день. Давайте з вами знайомитися. Як вас звати? Виктория. Скільки років ви одружені? 1 год. Чому ви з телефоном? Вот я хотела показать вам. Сняла видео, как мой муж храпит, и как это на самом деле мешает. Давайте подивимось. Муж для меня купил специально беруши, Який турботливий. да, чтобы наконец-то я спала, высыпалась. І Но они мне не помогают. коли ви познайомилися, проблема хропіння вас не турбувала? Чи він не хропів тоді? Нет, храпел. Но, наверное, тогда, когда мы познакомились, я не так обращала на это внимание. А коли ця проблема дійсно змусила вас Мгм. так впливати на чоловіка, щоб він знайшов наш сайт, заповнив анкету і попросився в проект? В то время, когда мы решили завести детей. О, Вот, да. И потом я подумала, когда у нас появится ребенок, а он же маленький, спать будет хотеть. Если муж будет так храпеть, то ни я, ни ребенок спать не сможем. Угу. Если взять идеального мужчину, то это про Сережу. Я работаю до часа ночи. И он все равно там в час ночи встает, каждый божий день идет меня забирать на работу. Заботится даже вопреки своим интересам, потому что, наверное, он сильно любит меня. Я его. Я говорю, мне тут 5 минут пройти, там я сама. Он говорит, нет, а вдруг за эти 5 минут с тобой что-то случится. Маленькая моя замерзла. Ты что так оделась по-летнему? Привет. Привет. Идем. В среднем я сплю по 4-5 часов. Изначально это очень сильно раздражало, когда вот так вот спишь, заснул, потом раз такой храп, потом хап-хап-хап-хап-хап. А ты выспался? Ты же меня будешь постоянно. Что же сон нарушается? Тоже ж не высыпаешь. Мне приходится капать нос назальными каплями, полоскать горло. Здравствуйте. Здравствуйте. Есть у вас что-то от храпа? Есть у нас вот такой вот спрей от храпа. Мгм. И ромашечку мне. Мгм. Спасибо большое. До свидания. До свидания.
выпить ромашку и запшикать спреем горло. И потом быстренько лечь и заснуть как можно быстрее, пока оно там еще действует. Особо как бы не помогает. Просыпаюсь я от остановки дыхания, такое ощущение, что я вот задыхаюсь. Потом даже есть боязнь заснуть снова. Наскільки я розумію, на даному етапі сама проблема вашого хрипіння полягає в тому, що це заважає відпочивати дружині і призводить до того, що вона нервова і зривається на вас. А проблема апноги і можливих ускладнень в плані здоров'я – це тільки вторинна проблема. Я бы так не сказал. Ну, во-первых, уставший, да, просыпаюсь, не отдохнувший. Наблюдаются боли в области сердца. Бывает воспаление горла, так что глотать даже больно. Добре, йдемо, подивимося. А язичок у вас дуже великий. І якась язвочка на ньому, до речі, є. Слизова оболонка. І перемована, а язик обкладений білим нальотом. Скажіть, будь ласка, а з шлунком все в порядку у вас? Ну, по поводу кисломолочных продуктов не очень воспринимает желудок. Особо нет. Особливо ні. Добре, я зрозумів. Повертаємося до дружини. Мені не сподобався колір піднебіння, мені не сподобався розмір і колір язичка. Тому у вас подивиться наш лор. Також я думаю, що потрібно зробити знімок кісток черепа для того, щоб вирішити, наскільки збільшені у вас пазухи і чи не вони є причиною вашого хрипіння. Ну і сомнолог, котрий повинен оглянути вас і подивитися, чи немає розладів сну. Якщо вони є, то як їх вирішити. Добре, друзі, мені було приємно з вами поспілкуватися. Ви така цікава пара. Сподіваюся, ми зможемо вам допомогти. На все добре, до побачення. До побачення. Хропіння – проблема набагато серйозніша, ніж заведено вважати. Тож, що загрожує здоров'ю Сергія, спершу мають визначити у лабораторії сну. Присаживайтесь, пожалуйста. Сейчас мы будем вам одевать датчики. Сьогоднішню ніч чоловік проведе під наглядом лікарів і контролем приладів. Все датчики подсоединяем к сомнологу. Все, я желаю вам доброй ночи, сладких снов. Спасибо. До завтра. Вам тоже. Спасибо. До свидания. І над ранок лікар-сомнолог готовий розповісти Сергієві про результати дослідження. А теперь я вам покажу, что мы нашли. Первое. На энцефалограмме практически отсутствие глубоких фаз сна. То есть вы не спите глубоко. Почему вы не спите? Потому что вы храпите. Причем храп и остановки дыхания, которые мы нашли, носят характер средней степени, но рано или поздно они перейдут в тяжелую степень. Мы видим поверхностное дыхание и уменьшение потока дыхания в течение 53 секунд, 44 секунд, 15 секунд. То есть, если вот, например, в данном случае вы дышите в секунд 20, то 44 секунды вы не дышите. Индекс апноэ и гипопноэ получается у вас 18 пауз в час. Вы рискуете рано или поздно не проснуться, или словить инсульт, или словить инфаркт. И что бы вы ни делали, вам не удастся с этим справиться, пока не ликвидируется храп, апноэ. На самом деле картина как бы не очень хорошая. Впечатлило то, что, конечно, были остановки дыхания больше 50 секунд. Даже при нырянии в реку или в море, да, тяжеловато даже на 50 секунд задержать дыхание, а тут во сне неконтролируемо. То есть страшновато немножко, да. Та перш ніж позбутися хропіння, Сергієві треба знайти його причину за допомогою отоларинголога. Здравствуйте. Здрасте. Присаживайтесь, пожалуйста. Я вас слушаю. У меня такая проблема есть, я храплю ночью.
еще вот я заметил, я просыпаюсь даже от храпа. Остановки дыхания есть? Есть, да. А как давно это длится? Года 2, наверное. Две наиболее частые причины, которые приводят к храпу. Это нарушение носового дыхания, это увеличение язычка на мягком небе, это слабость мышц мягкого неба. Давайте будем смотреть. Открывайте рот. Дышим ртом. Открываем. Ну да, действительно, у вас достаточно выраженно увеличенный язычок, и это обычно приводит к храпу. Характерний звук хропіння викликають коливання стінок носоглотки, м'якого піднебіння та язичка. В нормі у людини ці органи перебувають в тонусі і створюють достатній просвіт для вільного руху повітря. Та у Сергія тканини м'якого піднебіння мляві, а язичок вдвічі більший. Через це потік повітря в носоглотці і створює сильніші коливання, і, відповідно, виникає гучне хропіння. Если говорить о моем предложении, это амбулаторная операция с использованием радиохирургического прибора. Срезается язычок, делается коагуляция или прижигание мягкого неба, соответственно, храп уменьшается. Остановки дыхания, ночные просыпания, они обычно уходят. То есть нельзя сказать, что можно сделать так, чтобы храпа не было никогда. Но сделать его тише и реже – это возможно. Минута-полтора времени работы в полости рта. А какое время вот этот процесс заживления? Неделя? Ну, боль в горле до 2 недель. 2 недель. Будем работать? Или вы будете думать? Ну, сегодня, я думаю, нет. Пока что надо отложить это дело. Потому что я даже хотя бы морально не настроен. А наразі продовження історії Сергія Курочкіна. Нагадаємо, що його на прийом до нашої клініки привела дружина, бо надто вже їй заважало чоловікове хропіння. А ты выспался? Ты же меня будешь постоянно. Вже під час обстежень з'ясувалося, що причина хропіння в Сергія – анатомічна особливість – задовгий язичок. Ну да, действительно, у вас достаточно выраженно увеличенный язычок, и это обычно приводит к храпу. А крім того, хропіння завдає чималої шкоди здоров'ю чоловіка. Индекс апноэ и гипопноэ получается у вас 18 пауз в час. Вы рискуете рано или поздно не проснуться. Проте від видалення язичка, що здатний позбавити усіх проблем, Сергій спершу відмовився. Та зрештою він наважився таки на ще один візит до отоларинголога. Как ваш храп? Ну, такое есть еще. Есть еще? Не ушел. Без удаления язычка решение вопроса с храпом речь не идет. Ну, ясно. Работаем? Ну, надо. Значит, что мне требуется от вас? Занимает процедура пару минут времени, делается инъекция или укол в мягкое небо. Ощущение только в момент укола. Ну, после этого будет работа в полости рта, и чувствовать вы ничего не будете. Я вас накрою на всякий случай. Если как вы будете отрезать, оно практически не чувствуется, да? Вообще не чувствуется. Обещаю. Открываем рот. Аппарат работает в смешанном режиме. Это особенности этого прибора. Одновременно режим резания и одновременно режим остановки кровотечения. Все, язычка у вас уже нету. Закрывайте. Больно не было? Не обманул? А сейчас будем прижигать мягкое небо. Открываем рот. Спокойненько дышим ртом. Закройте рот, чуть-чуть отдохните. Как вы будете храпеть или как вы не будете храпеть, можно говорить не ранее, чем через месяц после нашей процедуры. Спасибо вам. Да, пожалуйста.
Да, до свидания. До свидания. Місяць минув, і Сергій разом з дружиною готові розповісти, що змінила проста операція в їхньому житті. Прошу сідати. Добрий Найромантичніша день. пара проекту. Прошу сідати. Так, друзі. Ну, добре, розповідайте, як справа. Уже лучше. Краще вже. Да, намного. Ви розумієте, я не його питаюся, я вас питаюся, тому що найбільше страждали від проблеми, з якою ви до нас звернулися, саме ви. Ну, мы вместе, наверное, страдали. А ну, от давайте этого. розповідайте, з чим ви до нас звернулися, як проходив процес лікування. Обратились с проблемой храпа. Угу. Я храпел, не давал никому спать. Угу. Ну и самочувствие было не Видно было. очень. Да. Ну да, нам еще рассказали, что из-за остановки дыхания некоторые люди умирают во сне прямо. Так. И из-за этого там думают, что инфаркт там, или микроинсульт какой-то там, а на самом деле Говорят, сердечная недостаточность. недостаточность, да, и она на самом деле была, накапливается из-за того, что человек не дышит, ну, не поступает кислород в организм. Ну и поэтому, Перелякалися. ну да. Шок был. Який вихід було знайдено з цієї ситуації? Ну, были мы у доктора Лора, да, и он мне произвел сечение язычка, подтяжку верхнего мягкого неба. Ну и вроде как проблема ушла на сегодняшний день. Після оперативного втручання реабілітація була довгою. Чи Ну, недолго? Две недели, около 2 недель приблизительно, это был тихий ужас. Я не мог ни есть, ни пить, ни глотать. Дружина підтримувала в цей час? Конечно. Ну, да. Скажіть, будь ласка, коли ви побачили результат? Ну, уже где-то через недели 3, даже, наверное, через месяц. Після того, як Да. було Я проведено думаю, через 2 оперативне? недели где-то. Нет, Как у меня вот прошло вот это вот болевое, даже оно еще у меня болело, ты говорила, что я уже не храплю уже. ну да, Бывает больше как, громко, да, да. просто как громко сопит. То раньше, конечно, Ви ну, така это його раз, як згадаю, як ти хропів. Ну, уже этого и не Нет, я замечаю. уже не замечаю этого, да. Сейчас уже по-другому, конечно. А Ну, раньше... я не просыпаюсь, в принципе, Як раньше змінились, просыпался. як змінились відносини в сім'ї після того, як було подолано проблему? Да у нас ну, как-то... Они были прекрасными, Да, стали еще особо прекраснее. Я пам'ятаю. Как? Хорошие отношения как были. Просто сейчас уже легче в плане того, что высыпаться начали. Ну, тепер ви ж не спите в різних кімнатах? Не. Молодці, я дуже вам цим задоволений. Які плани на майбутнє? Як будете жити далі? Що будете робити? Ну, теперь уже больше сил, да, появилось, естественно, больше энергии. Будем дальше продолжать строить отношения, работать, трудиться во благо будущего нашего, да, Да. выполнения. Да. Будем все так же планировать. Що ж, панове, я повинен вам сказати, я отримую задоволення, дивлячись на вас. Абсолютно зовсім інша пара до мене прийшла. І мені подобається, як ви виглядаєте, мені подобається, як ви один до одного відноситесь. Тепер вже. Я вам бажаю всього найкращого. Дякую вам за все. На все добре. До побачення. Вам спасибо Бережіть большое. один одного. Счастливо. До свидания. Все, до свидання.